И мы победили. Все это же BMW. На диагностику приехал BMW G-кузов с проблемой сильный скрип спереди. Что мы имеем? Это все лечить будем вот этим средством. Обязательно ликвимоль и зеленая канистра. Только это масло работает. Сейчас покажу дальше. Только с передней части автомобиля делаем прокол. Вот сюда. Чтобы у нас обдувалось масло, которое будет выходить. Засовываем. Упираем обязательно в металл, чтобы именно металл смазали, а то вдруг что-то не то смажем. Итак, заполнили строго 2/3 от пустого пространства внутри пыльника, чтобы оно там нормально работало. И проверяем, что у нас теперь. А потому что надо все делать по инструкции. Так, почему используем зеленое масло? Оно магнетик, вот написано магнетик. Ставим магнит сверху и все. И когда мы включаем, масло течет вверх, у нас же шар сверху находится. И все начинает работать. Смотрите, как это происходит. Теперь можно убрать магнит. И все, и тишина. И мы победили его. И мы победили. Все это же BMW.